Трехчасовые очереди на прием к врачу и нехватка мест в стационарах. Астану накрыла эпидемия ОРВИ и гриппа. Причем большой наплыв пациентов наблюдается и в других регионах. Об этом говорят многочисленные посты казахстанцев в социальных сетях. В Минздраве заверили, что поводов для паники нет. По их данным, за последнюю неделю в стране зафиксировали около 150 тысяч случаев сезонных заболеваний. В основном болеют дети до 14 лет. Наш корреспондент Аман Танатаров узнавал, действительно ли эпидемия бушует в столице. На этих кадрах большое количество родителей с детьми, которые не могут пробиться на прием к врачу. Как пишут пользователи в соцсетях, время ожидания может доходить до 3 часов. По словам взрослых, у малышей несколько дней держится 40-градусная температура. Астанчане также признаются, что попасть к специалистам в эти дни сложно. На фоне большого потока зараженных ОРВИ и гриппа в стационарах не хватает койко-мест. Кому-то из них даже пришлось проходить лечение не в палатах. Да, мы лежали в физблоке, где эти медсестры работают, мы там лежали. Гонконгский грипп, говорят. Ваши знакомые Температура не спадает, 39-40, не спадает несколько дней. Переболела, да. Горло, температура, что-то из ОРВИ, наверное. Насморк, кашель, горло болит. Да, много кто болеет. Не знаю, это пандемия, ничего такого нету, просто наверное, грипп. Снег сейчас падает, все тает обратно. Как нам сообщили в комитете санэпидконтроля, ежегодно в стране регистрируется около 4 миллионов случаев ОРВИ и гриппа. С начала эпидемиологического сезона, то есть с сентября, уже заболело более 1 миллиона человек. Также за последнюю неделю выявлено свыше 300 фактов разного гриппа. Больше половины пациентов являются дети до 14 лет. Ведомство призывает своевременно получать вакцинацию, что помогает защититься от сезонного убийцы. В основном преобладает это заболеваемость гриппом типа А, это H3N2. Сейчас простонародье говорят, что это гонконгский грипп. По прогнозам Всемирной организации здравоохранения в этом году, то есть это эпидсезон, 25-26 эпидсезон, у нас ожидается, что будет циркулироваться грипп А и Б. В настоящее время против гриппа уже вакцинировано почти 200 тысяч, 900 тысяч у нас населения, то есть 9%. Тогда как сам ВОЗ, Всемирная организация здравоохранения, рекомендует 10%, не менее 10% от всего количества населения надо вакцинировать. Однако в комитете заверили, что паниковать не стоит. Такая вспышка зараженных и большие очереди в поликлиниках является обычным явлением с наступлением холодов. В прошлом году пациентов было даже больше, а вот дефицит мест в стационарах профильный орган не подтвердил. Если сравнивать с аналогичным периодом прошлого года, то мы наблюдаем снижение на 19%. Да, в этом году я хочу подчеркнуть, что никакого роста, никакого вспышки у нас нету. Нет такой ситуации, что надо прям опасаться. Нет таких случаев, что наши инфекционные больницы не принимают население. Если, например, доктор принимает больного пациента, осматривает, если его состояние, например, состояние здоровья подлежит к стационарному лечению, то, соответственно, данный пациент проходит стационарное лечение. Если его состояние, например, можно его лечить и наблюдать, например, амбулаторно, тоже в домашних условиях, то тогда, соответственно, зачем человека заставлять в стационар идти? Медики советуют серьезно готовиться к сезонным заболеваниям, соблюдать правила личной гигиены, проветривать помещения, избегать места с массовым скоплением людей и носить маски. Также призвали не заниматься самолечением. Аман Танатаров, Нурлан Утиген, Алихан Утигенов, телеканал Алматы, Астана.